السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахи рахмани рахим. Хазур говорит, Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает: не возлагает Аллах ни на одну душу ничего, кроме возможного для нее. То есть Аллах не возлагает ни на кого больше, чем Его силах. То есть Всевышний Аллах четко и ясно изрекает, что Он не дает никакого повеления, выполнение которого превосходит силы и способности человека. То есть, если от Аллаха приходят такие повеления, выполнение которых не превосходит силы человека, то тогда на него возлагается обязанность выполнять их. И у истинного верующего не может быть отговорок, что такое или иное повеление Аллаха превосходит его силы. Если мы веруем во Всевышнего Бога, то тогда нам необходимо верить и в то, что все Его повеления соответствуют нашим силам и способностям. И мы должны приложить все свои усилия, чтобы выполнять их все в соответствии со своими силами и способностями. Красота учения ислама состоит в том, что Всевышний Аллах не сказал: «Таково мое повеление, и ты обязан устанавливать высокий стандарт выполнения его. И в случае невыполнения его ты станешь заслуживающим наказания». Более того, он изрекает, что человеку необходимо выполнять каждое его повеление в соответствии с его силами и способностями. И когда мы рассмотрим человеческую природу и состояние человека, то нам становится известно, что каждый человек находится в разном состоянии. Состояние разума, физическое развитие, знания и интеллектуальные способности у всех людей разные. Так что Всевышний Аллах
зная слабости человека и его состояние, и зная о его потребностях, вложил гибкость в свои повеления, выполнение которых имеет самый низкий и самый высокий уровень. Вложив в свои повеления такую гибкость, Всевышний Аллах как бы изрекает: «Выполняйте мои повеления, будучи честными». Так что Всевышний Аллах даровал нам такое прекрасное учение ислама, зная человеческую природу. И ни у кого не осталось никакой возможности для возражения такого рода: «О Аллах, Ты даровал мне такую-то природу и сделал таким-то мое состояние, но Ты дал мне повеления, которые не соответствуют им. То есть Ты повелеваешь мне устанавливать высочайший уровень выполнения Твоих повелений, тогда как мое физическое состояние таково, что я не могу выполнить их в соответствии с установленным стандартом, или состояние моего разума, или другие мои слабости являются препятствиями в достижении этих высоких уровней». Но Всевышний Аллах, изрекая: «Не возлагает Аллах ни на одну душу ничего, кроме возможного для нее», устранил возможность всяких отговорок. Да, несомненно, Всевышний Аллах сделал человека обязанным выполнять его повеления, следуя его учению. Да, Он сказал: «Обязательно выполняй их», но, установив самый низкий уровень их выполнения, Он не оставил возможности ни для какой отговорки для тех, кто не выполняют их и хотят быть защищены от наказания. И Он сказал: «Это есть уровни выполнения повелений, соответствующие вашему состоянию, и вы должны выполнять их в любом случае». Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрекает: «Никакой человек не может быть принужден выполнять те вещи, которые противоречат здравому смыслу. Человек не принуждается никакого рода затруднением шариата, превосходящим его терпение и его физические способности. Не возлагает Аллах ни на одну душу ничего, кроме возможного для нее». Из этого аята становится абсолютно ясно, что повеления Всевышнего Аллаха не являются таковыми, что никто не способен их выполнять. И Всевышний Бог не ниспослал законов шариата и повелений в этот мир для того, чтобы проявить свое превосходство над человеком в красноречии, в создании силы закона, и чтобы заставить человека разгадать загадки, заранее решив, что неразумный и слабый человек далек от выполнения этих повелений. Всевышний Бог превыше этого, и Он пречист от такого рода бессмысленных дел. Так что Всевышний Аллах ожидает от каждого человека выполнения Его повелений в соответствии с Его силами, физическими и умственными способностями, которые Он даровал ему. Бог не подобен нам, чтобы вселять в нас страх, подобно тем начальникам, которые с целью притеснения своих подчиненных отдают им приказы, и в случае невыполнения ими приказа они оскорбляют и унижают их. Более того, проявления милосердия Всевышнего Бога к своим слугам неисчислимы.
Когда человек совершает те дела, совершать которые ему повелел Бог, тогда он вознаграждает его во много раз большим, и он ожидает от каждого человека выполнения его повелений в соответствии с его силами и способностями. Разве человек не должен в соответствии со своими силами и способностями выполнять повеление того Бога, который настолько милосерден к своим слугам? Нет никакого сомнения, что истинно верующий будет прилагать усилия для выполнения этих повелений, и он будет их выполнять. Затем, разъясняя слова «не возлагает Аллах ни на одну душу ничего, кроме возможного для нее», Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: шариат основывается на мягкости, а не жестокости. Так что Всевышний Аллах, приказав выполнять Его повеления в соответствии со своими силами и способностями, определил, назначил самые низкие и самые высокие пределы их выполнения. И также в соответствии с состоянием ума и знаний человека Он определил для него круг дел, за исключением тех случаев, когда какой-то человек психически болен или умалишенный. Но если кому-то дан даже самый малый разум, ему приказано выполнять повеления Аллаха в соответствии с теми силами и способностями, которыми он обладает. Поскольку Всевышний Аллах желает, чтобы каждый человек обрел веру, поэтому Он установил для людей какой-то минимальный уровень разума, чтобы каждый человек при любых обстоятельствах смог обрести веру. Если бы Он не установил самый минимальный уровень разума, тогда все люди не обязаны были бы уверовать, то есть для них не было бы обязательным уверовать. И сделать это были бы обязаны только те, кто обладает разумом высокого уровня и обладает большими силами и способностями. Если кому-то что-то непонятно, то он не должен быть обвинен в невыполнении этого. Поэтому Всевышний Аллах установил разные уровни разума, начиная с самого низкого и до самого высокого. Кто-то очень умный и кто-то не очень умный. Кто-то обладает многими силами и способностями, а у кого-то они ограничены. И то же самое мы видим в мирских делах. И кто-то в соответствии с его склонностями и состоянием его ума обладает способностями совершить какое-то большое дело, и он опережает других. Кто-то остается в середине, а кто-то остается позади всех. И также мы видим, что кто-то обладает способностями опередить других в одном деле, а кто-то опередить других в другом деле. И также в учебе одного больше интересует один предмет, а другой больше склоняется к другому. Это естественно, что интерес человека к определенным делам приводит его к успеху в них. Это означает, что все люди не могут быть одинаковыми, потому что Всевышний Аллах не создал их одинаковыми, и обстоятельства тоже не позволяют им быть одинаковыми. Люди обладают различными способностями. И даже если для них создаются одинаковые условия, то все равно кто-то опережает других, а кто-то остается сзади. Кроме разума, есть и другие причины, которые влияют на это.
पर मौके भी दिए जाएं तो तब भी कोई आगे निकल जाता है, कोई पीछे रह जाता है। अकल के अलावा भी बाज़ अवामिल И то же самое бывает в отношении веры. यही हालत ईमानी И то же самое бывает в отношении выполнения повелений Всевышнего Аллаха. Кто-то опережает других в соответствии со своими силами и способностями, ताला के अहकामात पर а кто-то остается позади. कोई आगे निकल जाता है, कोई पीछे रह जाता है। Да, мы можем надеяться на то, чтобы все уверовали, но не может быть такого, и это невозможно, чтобы уровень веры и действий у всех был одинаковым. ईमान ले आए, Да, Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает, почему люди не веруют, почему они портят свою будущую жизнь. यार एक जैसा हो जाए। Но в Священном Коране нет требования, чтобы каждый верующий стал подобен Хазрату Абу Бакру, да будет доволен им Аллах, и подобен Хазрату Умару, да будет доволен им Аллах. В одном повествовании говорится, что к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пришел один человек и спросил у него, что такое ислам? Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ответил, это совершение обязательной молитвы 5 раз в день. Человек спросил, есть ли еще молитва, кроме этого? Он ответил, нет. और इस्लाम के मुतालिक पूछा, Но если ты желаешь, ты можешь совершить дополнительную молитву. Затем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, пост в течение 1 месяца в году является обязательным. Он спросил, есть ли посты, кроме этого? Он ответил, нет. Но если ты хочешь, ты можешь держать дополнительные посты. एक माह के रोजे रखना फर्ज। Также святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал относительно заката. Человек спросил, есть ли еще какой-то закат, кроме этого? Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ответил, нет. Но если ты хочешь совершать подаяние для получения воздаяния, то ты можешь делать это. नहीं, हाँ, सवाब की खातिर Выслушав все это, уходя, этот человек сказал, клянусь Богом, я не буду делать ни больше и не меньше этого. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, если он сказал правду, то считайте его преуспевшим. Таким образом, он назвал его преуспевшим и сообщил ему благую весть о рае. Так что ислам не требует от каждого верующего, чтобы его вера была подобной вере Хазрата Умара и Хазрата Абу Бакра, да будет доволен ими Аллах. Все люди имеют разные степени веры, и у всех есть свои силы и способности, и у каждого есть свой уровень веры. Например, Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, кроме заката, принес святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, все имущество из своего дома. В то время как Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, подумав, что сегодня он опередит Абу Бакра, принес половину своего имущества. Но когда он пришел, то увидел, что Хазрат Абу Бакр принес все свое имущество. То есть у каждого есть свой уровень жертвенности. И невозможно требовать от каждого, чтобы у него был такой же высокий уровень жертвенности. Но можно пробудить в нем это чувство, так как нам сообщено, что за дополнительные молитвы, посты, поклонения, подаяния будет награда. Более того, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, если есть какие-то недостатки в обязательных вещах, то дополнительные вещи компенсируют наши недостатки в обязательном. И они увеличивают человека в вере и в убежденности, но каждому человеку не приказано совершать дополнительные вещи, несмотря на его положение. Здесь речь идет о дополнительных молитвах, дополнительных финансовых пожертвованиях,
и пожертвованиях временем. Выполнение повелений Всевышнего Аллаха на высоком уровне в исламе основывается на индивидуальных силах и способностях человека. Они являются обязательными для каждого. Поскольку у всех есть разные силы и способности, поэтому от всех требуется выполнение повеления Всевышнего Аллаха в соответствии с минимальными силами, способностями и разумом, которые есть у всех. От всех не требуется высочайшего уровня веры, которого кто-то достиг. Поэтому тому, кто имеет минимальный уровень веры, не приказывается достичь самого высокого уровня выполнения повелений Всевышнего Аллаха. Так что эта разница в требованиях выполнения повеления Всевышнего Аллаха связана с различием в силах и способностях. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: Всевышний Бог не возлагает на людей что-то превышающее их объем знаний, и Он предлагает им те вероучения, понимание которых находится в пределах способностей человека, чтобы его повеления не входили в число тех повелений, выполнение которых для человека невозможно. Так что для каждого человека предел его способности к пониманию и действиям является уровнем его добродеяния. Потому что Всевышний Аллах ни на кого не возлагает ничего превосходящее его силой. Также должно быть ясно, что взор Всевышнего Аллаха достигает глубин нашего сердца. Никакого рода отговорка, связанная с малым знанием, слабым разумом или слабыми способностями, не может быть представлена пред Всевышним Аллахом в качестве оправдания. Поэтому, имея это в виду, надо проанализировать свою веру, свои способности и свои дела. Это не означает, что мы должны избрать самый минимальный уровень выполнения повелений Всевышнего Аллаха. Самым минимальным уровнем, о котором нам сообщил святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является выполнение обязательной пятикратной молитвы. Для каждого мужчины обязательно совершение 5 коллективных молитв в день, и также обязательным являются посты, и если он обладает достаточным в соответствии с шариатом богатством, то уплата заката для него является обязательной. Это есть самый минимальный уровень выполнения повелений Всевышнего Аллаха. Так что каждый должен проанализировать себя на соответствие этому уровню. Я уже привел хадис, в котором один человек сказал, что он не будет делать ничего больше или меньше обязательного минимума. И то, о чем он объявил, является самым минимальным уровнем выполнения повелений Всевышнего Аллаха. Среди нас есть много тех, кто не совершает даже обязательных молитв в соответствии с повелением Всевышнего Аллаха. Как я уже сказал, для мужчин обязательно совершать коллективную молитву. Таким образом, всегда надо помнить о том, что нельзя обмануть Всевышнего Бога. Для совершения религиозных дел мы должны приложить больше усилий, чем мы прилагаем для совершения мирских дел. И мы должны приложить усилия для увеличения своих способностей. Мы видим в этом мире, что слабые люди всегда ищут для себя опору. Но поскольку все обладают различными способностями, поэтому некоторые люди, обладающие какими-то большими способностями, идут дальше. А некоторые люди хотят получить еще большую поддержку, но не должно быть такого, чтобы, устав, он сел и перестал прилагать усилия, думая, что он располагает способностями только для этого. Да, в мирском законе может быть такое, что на кого-то возлагается бремя, превышающее его способности. Но в делах религии такого нет. Как я уже упомянул,
после определения самого минимального уровня выполнения повелений Всевышнего Аллаха и речи не может возникать о том, что на кого-то возлагается бремя, превышающее его способности. Но для понимания некоторых вещей может возникать потребность в некоторой помощи, как это бывает в мирских делах. Люди со слабой верой должны обращаться с просьбами о такой помощи, подобно тому студенту, который снова и снова обращается к своему преподавателю, чтобы понять урок. И с помощью преподавателя уровень его знаний улучшается. Однако, если преподаватель не оказывает помощи, то учащийся остается позади всех. Но из-за того поведения этого преподавателя, который не оказывает помощи своим ученикам, становится ясно, что этот преподаватель не выполняет своих обязанностей должным образом. Более того, такой преподаватель не только их не выполняет, но и не оправдывает оказанного ему доверия. Я хочу обратить на это внимание тех людей, которые назначены в качестве преподавателей религии. Я имею в виду наших миссионеров, проповедников и людей, обладающих знаниями. Они должны использовать свои способности, которыми наделил их Всевышний Аллах, правильным образом. И с помощью своих способностей они должны приложить усилия для увеличения способностей людей, имеющих слабые знания, потому что это и будет знаком вашей благодарности Всевышнему Аллаху за дарованные вам способности. Если человек не благодарит Всевышнего Аллаха должным образом, то он становится грешником. Так что миссионеры, проповедники и другие люди, посвятившие свою жизнь служению религии и обладающие знаниями, должны обращать внимание к тому, чтобы, оказывая помощь людям, стараться увеличивать их способности. Они должны оказать им помощь для того, чтобы они, находясь на самом минимальном уровне, достигли следующих, более высоких степеней. И им следует приложить усилия и для того, чтобы помочь также и тем, кто находится на более высоком уровне. Если, с одной стороны, это станет причиной увеличения в вере и убежденности членов общины, то, с другой стороны, это будет играть очень важную роль в развитии всей общины. Что касается миссионеров и проповедников, то Всевышний Аллах уже сообщил им, что по причине получения вами знаний ваши способности увеличились, и теперь вы должны их использовать для увеличения способностей ваших братьев. И пусть будет из вас община людей, которые призывают к добру. По милости Всевышнего Аллаха, в наше время в мире есть много университетов Ахмадийской общины, из стен которых выходит уже много миссионеров и проповедников, прошедших курс обучения. Их обязанность состоит в том, чтобы они обратили все свое внимание на воспитание членов общины, поскольку они получили религиозные знания не только для каких-то особенных мероприятий, таких как выступления или дискуссии, или проповедование некоторым людям. Более того, их обязанность состоит в том, что они должны все свое время посвящать этому, и это входит в их круг обязанностей. Они также должны воспитывать членов своей общины, они должны обучать их способам увеличения веры и убежденностей. Они должны прилагать усилия для увеличения способностей членов общины. Они должны изобретать новые и новые пути и методы призыва мира к добру. Некоторые из них, уже обладающие большим опытом, утверждают, что они быстро сделали все дела, которые им были поручены. Но это неправильно. Это является только отговоркой для того, чтобы не работать. Некоторые из них, вместо того, чтобы больше внимания уделять порученным им обязанностям,
больше времени уделяет выполнению своих домашних обязанностей, а некоторые из них больше внимания уделяют своей собственной персоне. И хотя таких людей очень мало, но в небольшой общине они становятся известны всем. Есть даже такие, кто проводит в торговых центрах по 3 дня в неделю. Я не говорю здесь только о новых миссионерах. По милости Всевышнего Аллаха, многие из них преисполнены чувством жертвенности, и они работают с большим энтузиазмом, и дай Аллах, чтобы они и продолжали так работать. Хотя большинство миссионеров проявляет заботу о том, чтобы с пользой проводить свое время, но, как я уже сказал, опытные миссионеры должны больше внимания обращать на то, чтобы Всевышний Аллах увеличил их способности, связанные с религиозными знаниями. Они должны выполнять порученные им обязанности и использовать свои способности правильным образом. И они должны использовать свои способности как хороший преподаватель для увеличения способностей членов общины. Всевышнему Аллаху известно, что для существования какой-то системы, будь это мирская или духовная система, нужны разные люди. Поэтому Всевышний Аллах поведал, что те люди из вас, которые увеличили свою веру и способности к религиозным знаниям, затем должны использовать эти способности для блага этого мира. Люди, посвятившие свою жизнь служению религии, по своей воле сказали «Лаббейк», слушаем и повинуемся, на призыв Всевышнего Аллаха, и они сами посвятили этому свою жизнь. Так что посвящение своей жизни служению религии и обладание знаниями требует от них, чтобы они выполняли свои обязанности должным образом. Да, это верно, что в получении знаний и обучении знаниям все не могут быть одинаковыми, поскольку у каждого есть свои способности. Все не могут приносить одинаковую пользу другим, каждый не может пробуждать способности других. Каждый человек обладает индивидуальными способностями для получения знаний и обучения им других. Но мы должны прилагать усилия для достижения наивысшего уровня использования тех способностей, которыми мы обладаем. И когда каждый из нас будет прикладывать серьезные усилия, то, с одной стороны, он будет полезным для своих слабых братьев, а с другой стороны, он будет увеличивать уровень развития всей общины. Так что это является очень важной обязанностью людей, посвятивших себя служению религии, и особенно миссионеров. Они могут сыграть очень важную роль в том, чтобы увеличить уровень способностей членов общины. Это относится также к людям, занимающим в общине какие-то должности. Члены общины выбирают их потому, что они считают их наилучшими по уровню знаний и разума. Я думаю, что у выбирающих людей и должна быть такая мысль, потому что без этого они не выполняют порученную им обязанность.
И это и есть самый низкий уровень выполнения повелений Аллаха. Если люди будут думать о выполнении своих обязанностей и будут делать это хотя бы на минимальном уровне во время выборов должностных лиц общины, то никогда не будет выбрано ни одно должностное лицо, стремящееся только к тому, чтобы занять должность. Так что обязанностью должностных лиц общины также является то, чтобы они прилагали усилия для увеличения знаний и духовного развития и своих способностей, чтобы каждый человек развивался в соответствии со своими способностями. А что касается дела воспитания, то это является обязанностью секретаря по воспитанию вместе с главой общины и другими членами комитета управления общиной, чтобы они своим личным примером воспитывали других, например, регулярно слушая пятничные проповеди, уроки по Корану и хадисам и принимая участие в различных мероприятиях общины, чтобы все члены общины развивались в религиозных знаниях и в духовности. Обязанность должностных лиц состоит в том, чтобы они приглашали членов общины на такие мероприятия, и затем, извлекая пользу из пятничных проповедей и собраний, они постоянно напоминали им о них. Если, с одной стороны, это является обязанностью миссионеров, то, с другой стороны, это также является обязанностью всех должностных лиц общины и всех членов комитета управления. Некоторые миссионеры выполняют свои обязанности самым прекрасным образом. Они слушают мои проповеди, делая пометки и отмечая самые главные моменты, и затем они используют их на своих уроках и собраниях. То есть они постоянно обучают людей и наставляют их, и это имеет очень благоприятное влияние на всех членов общины. Некоторые люди пишут мне, что, слыша их уроки, они увеличили свои знания или они узнали о том, как правильно сделать то или иное дело, и они избавились от лени. Но если должностные лица общины или другие ответственные люди считают, что если они прочитали какую-то цитату Хазрата Обетованного Мессии мир ему, или прослушали пятничную проповедь халифа времени, поэтому нет никакой необходимости в том, чтобы они снова и снова напоминали людям о том, о чем говорилось в этой пятничной проповеди, то они ошибаются. И если они прекращают увещевать людей с мыслями о том, что если на них не подействовали увещевания халифа времени, то чем могут им помочь наши увещевания, то они тоже не правы в этом. Как бы то ни было, напоминание является очень необходимым. Во-первых, некоторым людям бывают непонятные некоторые вещи. Я сам лично стараюсь простым языком объяснить некоторые изречения и цитаты Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Но несмотря на это, некоторые люди все равно говорят, что они не поняли, или то, что они поняли, это неправильно. Поэтому, если время от времени на своих собраниях напоминать о том, о чем говорил халиф времени, то тогда даже люди, обладающие низкой способностью к пониманию, тоже начинают понимать. Таким образом, как бы то ни было, существует потребность в поддержке слабых. И это является обязанностью ответственных людей. Они должны стать опорой для слабых. Некоторые люди сами лично стараются понять смысл проповеди. И некоторые люди пишут мне, что они поняли смысл проповеди только после того, как они прослушали ее 2-3 раза. Но поскольку каждый человек не может уделять этому должное внимание, поэтому те люди, которые посвятили свою жизнь служению религии, и те люди, на которых возложена эта обязанность, должны приложить усилия для того, чтобы стать опорой для слабых людей. Я только что говорил о совершении коллективной молитвы, являющейся обязательной для мужчин.
Я часто обращаю ваше внимание на то, что если те, кто регулярно приходит в мечеть, будет прилагать усилия для того, чтобы стать опорой для других, то могут произойти улучшения в состоянии членов общины. И не обязательно, чтобы этой опорой были только должностные лица. Любой член общины тоже может стать опорой для других. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, разъясняя это, сказал: «Однажды, когда я пришел в мечеть для совершения молитвы Иша, то я увидел в мечети только 2 ряда молящихся. Тогда я сказал, что когда люди приходят в мечеть для совершения молитвы, то они должны привести с собой своих соседей. И на следующий день я заметил, что количество людей, приходящих в мечеть для совершения молитв, увеличилось. Те, кто в этот раз тоже пришли в мечеть, знали, что совершение молитвы является необходимостью. И каждому известно, что это является одной из обязательных вещей, но у них был недостаток, состоящий в том, что они забывали об этом, или лень ослабила их способности. Это означает, что напоминание тоже затачивает способности или становится причиной их улучшения. Из-за увеличения количества молящихся в мечети стало понятно, что причиной невыполнения повеления Аллаха являлось не то, что они превосходили силы человека, а напротив, эта лень стала препятствием на пути к способности понять важность этого. И по причине этого на способности понять важность этого появилась ржавчина. И мало-помалу они стали проявлять лень в том, чтобы приходить в мечеть. Значит, благодаря малым усилиям, ленивые люди избавляются от своей беспечности. Поэтому недавно, когда я обратил внимание имам Сахиба Атоль Маджиб Рашида Сахиба к некоторым делам, связанным с воспитанием, то я также обратил его внимание на то, что люди должны помогать друг другу добираться до мечети. Об этом надо говорить всем членам общины. Если расстояние от дома до мечети большое, то помогите своим соседям и по очереди подвозите друг друга, чтобы тяготы расходов на бензин не ложились на кого-то одного. Хотя некоторые люди уже и так это делают. Один человек из Джилингема сообщил мне, что его друг звонит ему и говорит: «Будьте готовы, через 10 минут я подъеду к вам, и мы вместе поедем в мечеть на фаджр намаз». Если вы так будете помогать друг другу, то количество молящихся в мечетях может стать достаточно большим. Так что следует помнить о том, что не все люди извлекают одинаковую пользу из одной и той же вещи. И всегда есть потребность в напоминании. Как я уже сказал, каждый старается понять смысл сказанного в соответствии со своими способностями, и некоторые стараются понять это сами.
Некоторые ищут помощи для улучшения своего духовного состояния, а некоторые из нас сами должны стать поддержкой для других, чтобы члены общины развивались в своих способностях и чтобы мы достигли высокого уровня развития общины. Поэтому сама система общины и те члены общины, которые опережают других, должны выполнять свои обязанности, помогая другим. В этом месте, обращая внимание к выполнению своих обязанностей, я хочу сказать, что во время пятничной проповеди надо внимательно слушать пятничную проповедь, потому что иногда я сам видел, и иногда вы тоже ощущаете, что некоторыми людьми во время проповеди начинает овладевать дремота, а некоторые засыпают настолько глубоко, что падают на кого-то и просыпаются, или кому-то приходится его разбудить. Вот такие люди тоже бывают. У некоторых людей слабый слух, и поэтому они полностью не могут уловить смысл сказанного, а некоторые даже начинают блуждать в своих мыслях. Вот такими бывают некоторые люди, и можно ли о них сказать, что они слышали проповедь или выступление, и может ли это оказать на них какое-то действие? Поэтому для них очень необходимо напоминание и обращение их внимания к тому, о чем говорилось в проповеди. Как я уже сказал, позже им надо напоминать об этом время от времени. Во время джалсы, вероятно, иногда люди выкрикивают лозунги для того, чтобы разбудить спящих вокруг них людей. Таким образом, способность внимательно слушать выступление, слушать проповедь, понять ее и затем действовать в соответствии с ней находится в зависимости от индивидуальных способностей человека. Если напоминания будут продолжаться, то способности тоже будут улучшаться. Ислам сделал обязательным для каждого верующего, идущего вперед, прилагать усилия для того, чтобы другие могли идти вместе с ним. Как я уже сказал, это не является обязанностью только миссионеров или должностных лиц общины. Прилагать усилия для того, чтобы привести в мечеть и других людей, должны не только те, кто живет далеко, но и тем, кто живет недалеко от мечети, тоже надо прилагать усилия для призыва идти в мечеть своих соседей. Если живущие недалеко от мечети Фазл или мечети Байт-эль-Футух будут обращать внимание своих соседей к этому, то количество молящихся в них может увеличиться, так же, как и в других мечетях. Забота друг о друге и обращение внимания друг друга к выполнению своих обязанностей является истинным мусульманским братством и любовью. Всевышний Аллах сделал обязательным для верующих, чтобы когда они опережают других, они призывали других к тому, чего они уже достигли. Надо поднять слабых до своего уровня. И такое дело само по себе делает человека заслуживающим награды Всевышнего Аллаха. Как сказал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, указывающий на благое подобен совершающему ему. Если совершающий коллективную молитву получает награду в 27 раз больше, чем совершающий ее индивидуально, то если он привезет с собой на молитву 3 человека, то вместо 27-кратной награды он получит вознаграждение в 108 раз большее. Посмотрите, каким образом Всевышний Аллах награждает своих слуг. Так что каждый из нас, если он сам активен в делах религии, то он должен приложить усилия, чтобы сделать активными и других тоже. Если мы будем работать с такой мыслью, то мы не только станем участниками в увеличении способностей других,
но и более того, мы будем увеличивать свои способности с мыслью о том, что мы не должны оставаться на одном месте. Мы должны развиваться, и затем, делая добро другим, мы станем заслуживающими во много раз большей милости Всевышнего Аллаха, как говорится в приведенном мной хадисе. И такая мысль может произвести заметные изменения в общем развитии общины. Пусть Всевышний Аллах даст нам способность продолжать увеличивать свои способности, и мы продолжали впитывать в себя милости Всевышнего Аллаха. После совершения молитв я проведу заупокойную молитву по двум покойным. Имя первой из них – госпожа Джанан Алани. Она имела сирийское происхождение, в последнее время она жила в Турции. Она умерла 23 января этого года в возрасте 57 лет. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Она родилась 11 января 1958 года. Она рассказала: до принятия ахмадийского ислама, размышляя о том, что этот мир не является вечным, я решила, что я должна искать пути приближения к Богу. Она изучила многие течения, но нигде она не нашла спокойствия. Она с рыданиями и большой болью взывала к Аллаху с мольбой о наставлении. И, наконец, в 1994 году она узнала о спутниковом канале MTA, и она влюбилась в программу «Встреча с арабскими друзьями». И увидев эти программы, она впервые в своей жизни обрела спокойствие. Затем она прислала несколько своих вопросов четвертому халифу обетованному Мессии, да будет милостив к нему Аллах, и он ответил на них в программе «Встреча с арабскими друзьями». И ответы на эти вопросы произвели на нее очень большое впечатление. И в 1995 году она объявила о том, что она стала мусульманкой Ахмади, сделав это еще до своего мужа. И вместе с ней это решение приняла ее дочь, хотя она и столкнулась с сильным противодействием со стороны своего отца. Но затем ее муж и другие дети тоже вошли в лоно Ахмадията, увидев их доброту, богобоязненность, красоту их нравственности и поступков. Покойная была простой, радушной, искренней, регулярно совершающей молитву тахаджуд и мягкосердечной женщиной. Она оказывала помощь всем нуждающимся и относилась с любовью ко всем, и тем, кто был старше ее, и тем, кто был младше ее. Покойная воспитывала женщин и детей в Сирии и в Турции, и она играла очень важную роль в системе обучения общины, создании любви к Ахмадийскому халифату и обучении его важности. И она укрепила в их сердцах любовь к нему. Она долгое время была главой женской организации в одном из городов в Сирии. После того, как она переехала в Турцию, она была назначена главой женской организации в городе Искендерун, и до последнего своего вздоха она выполняла эту обязанность наилучшим образом. Кроме своего мужа, она оставила 2 сыновей и 1 дочь, и по милости Всевышнего Аллаха, все они являются искренними мусульманами Ахмади. Покойная была Мусия. Она написала завещание, но из-за положения в Сирии ее документы потерялись. Ее заявление находилось в процессе рассмотрения. Отделение васият, надо заполнить все необходимые документы и принять ее васият. Господин Али Джабар, сын покойный, рассказывает: «Моя уважаемая мама постоянно совершала молитву тахаджуд и наставляла всех членов семьи совершать ее. Она всегда говорила: отдавайте предпочтение пробуждению для совершения молитвы тахаджуд перед наслаждением сна, чтобы вы смогли доказать, что самым большим и важным наслаждением для вас является поклонение Богу».
Она также говорила: проявляйте любовь к Богу таким образом, что, совершив омовение, вы находились в состоянии ожидания азана, как будто вы с беспокойством ожидаете встречу с самым любимым. Господин Мухаммад Шариф из Турции пишет: искренние слова о любви к халифату, халифу времени, к обетованному Мессии, мир ему, и к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, оказывали на нее очень сильное влияние. И когда к ней кто-то приходил, она рассказывала ему об этой любви. Она очень сильно желала, чтобы мы оправдали надежды Хазрата обетованного Мессии, мир ему. В разговоре она всегда приводила аяты священного Корана или хадисы святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, или слова обетованного Мессии, мир ему. Госпожа Фатима Джумуа пишет: когда я принесла обет верности, покойная всегда проявляла заботу обо мне и никогда не оставляла меня без помощи. Когда она слышала какого-то ребенка, декламирующего священного Коран или читающего касиды, поэмы Хазрата обетованного Мессии, мир ему, она поощряла его, даря какой-нибудь подарок. Госпожа Фатима Джумуа рассказывает: когда я встречалась с ней в последний раз, она сказала мне: я даю вам наставление, вы всегда должны повиноваться халифу времени в любом положении. Да возвысит Всевышний Аллах покойной степенями в раю и сделает так, чтобы ее дети и последующие поколения всегда были связаны с общиной и были искренне служащими исламу, и чтобы в соответствии с ее желанием в ее потомках навсегда был установлен истинный ислам. Имя второй покойной госпожа Хабиба из Мексики, которую умерла 19 января 2015 года в возрасте более 100 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Она приняла ахмадийский ислам в июне 2014 года. И хотя покойная приняла ислам в старости, но несмотря на свой возраст, она выучила молитву. И по милости Всевышнего Аллаха она совершала молитвы. Она была молящейся, поклоняющейся, часто поминающей Бога, радушной и очень доброй женщиной. Она скончалась после совершения молитвы Зухр, когда с ее языка слетали слова поминания Всевышнего Аллаха. Она родилась в католической семье в деревне под названием Заксо, штата Чиата в Мексике. Ее отец был известным католическим священником своего района. Он отдалился от католической церкви и стал протестантом. В 1981 году его убили по причине религиозной вражды. Муж покойный был назначен священником этого протестантского течения на место его отца. В 1996 году внук покойный по имени имам Ибрахим принял ислам. И благодаря его проповедованию муж покойный и многие члены ее семьи также приняли ахмадийский ислам. И теперь, по милости Всевышнего Аллаха, все ее дети, внуки и внучки стали мусульманами Ахмади. Да возвысит Всевышний Аллах покойный степенями в раю и сделает так, чтобы ее потомки всегда были связаны с ахмадийской мусульманской общиной и дарует им возможность следовать по стопам покойной. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر